Вот мой профиль. Здесь у меня находится двухсторонняя вспененная линия. 9556. Здесь я ложу пирамидку клея Как происходит монтаж? Я присоединяю панель. Он касается герметика, я могу еще ее выровнять. И когда я коснулся ленты, она схватилась. Лента может немного на какой-то определенный промежуток времени, на час, на два, удержать эту панель. И она не упадет. Поэтому вы для фиксации, почему называется комбинированная приклейка? Лента плюс клей. Пока лента держит, клей герметик сполимеризовался, через час, через два уже какую-то плотность набрал, через сутки это будет уже окей. Okay. То есть в принципе я вам скажу 30 килограммовую плиту из керамогранита. Из керамогранита отлично держит. Там два варианта. На ленту и на клейгельмечу. 30-килограммовую это какую площадь выклеенного? 30 килограммовую Ну это плита 600 на 1200. На такой формат укладывается три ребра. А вы праймером здесь обрабатывали сам керамогранит, да? Ну, обязательно. А, а по чёрному? цене это дешевле, чем стика или дороже? Дам тебе, дам тебе. Я ждал этого ответа. Дешевле. А сколько стоит метр соединения на сике?